доставать погремушки. Что ты снимаешь? Санек все снимет тебе. Архив, понимаешь? Архив Бестужева называется. Да, сейчас едем. Сейчас. Все хотят знать, и Вот звезды, хочется посмотреть, что там у нас. звезды Ютуба хотят знать. Там что-то сильно громыхало. Что-то тут сломалось. Да нет, там ничего, все нормально. Охуеть. Дай мне денег, слышишь? Это беда. Это не то, что к деньгам, это беда. Это к замену мотора. Это какой получается? Первый цилиндр просто вывалился. Первый. Да, он просто Оборвало нахуй. оборвало нахуй. Подожди, опусти чуть-чуть ниже. Просто шатун. Блять. Здрасте.